Всем привет, Омск на связи. У нас ураган. А что творит наш ураган? Представьте, облепиха. Ураган был вчера, заметили только сегодня. Представьте, на заборе повесилась на газовой трубе. А вчера у меня тепличка улетела вот туда, к соседям на огород. Тепличка размером 3 на 1,20 м, каркасная, вместе с акрилом, вместе со штырями, которые крепились за землю, улетела и даже ни разу не... Смотрите, что творится? Караул. А облепишка вся была, ну, видимо, уже, да, но урожай на ней был бы, это точно. Ну, значит, судьба у нее такая. Вот такой ураган. Валила елки вчера на нашей улице. И у нас вот такое ЧП. Хорошо, что основная теплица не улетела. Вот та. А улетела вот эта, как я делала обзор в прошлых годах. Укрывное одевается вот на эти штыречки. И эта вся тепличка была накрыта. Она была у меня подготовлена под перцы. Но не судьба называется. И вот она вчера перелетела вот через этот забор. Просто за 1 секунду. Я была на улице. Только ее пришпилила, она немножко сдвинулась. Тут порыв ветра, и она бабах! И улетела к соседям. Я была в шоке. Представляете, какие были порывы ветра? Это было что-то невероятное. У нас, конечно, цветет абрикос, цветет слива. Вот абрикоски. Такие красавицы. Цветульки. Она у меня небольшенькая, эта абрикоска, ей 3-й год. И вот она у меня, красотка, зацвела. Зацвела моя милашка. То, что цветет смородина, это неудивительно. Слава тебе, Господи, нет морозов. И цветут еще у нас сливы. И вот слива. А она у меня не в одиночестве. 3 сливы у меня цветет. Такие красавицы. Надеюсь, что мороз не прибьет цветение, ветер не унесет хотя бы элементарных мух. Ну уж если надеяться на лучшее, то и пчел не унесет. И будем мы радоваться плодам, наверное. Ну а сейчас сбегаем еще в теплицу, посмотрим, как там. У нас жизнь продолжается всех моих растишек, потому что на улице у нас ночью был 0. Днем жара 25 вчера была, сегодня 11 после урагана. Но ураган до основной теплицы не добрался. Теплица стояла, и я думаю, будет стоять. Пойдемте посмотрим, что там происходит. Горох скоро начнет колоситься. Так потихоньку все и вырастет. Ну вот мы добрались и до теплицы. Покажу, что у меня сегодня в этой моей теплице, которую, слава богу, не унесло ураганом, происходит. Вот то, что я утеплила, свою тепличку, я вам показывала, это только на пользу. Вот такой потолочек полностью под укрывным. Внизу теплицы на высоте 1 метра от земли сделала я пленочку, и это тоже большой плюс. Внизу вы видите у меня дарнит, который я до сих пор еще не убрала, укрывной материал. И на ночь я в те дни, когда у нас температура по прогнозу погоды около 0, я укрываю все же свои помидоры. Сегодня как раз была такая ночь, которая сулила нам 0 градусов. Но где 0, там и -2, и даже может быть -4. Поэтому каждый вечер я использую этот дарнит для того, чтобы набросить его вот на эти дуги. Ну и так, что здесь у меня получается из тех ранних помидорчиков, которые уже вытянулись. Цветут помидоры, но еще нет завязей. Я думаю, что все впереди. Они будут. Эти завязи никуда не денутся. Ну, по пути все, что идет, буду показывать. Огурцы, которые 3 дня назад были буквально посажены сухими семенами,
взошли. В теплице все гораздо быстрее происходит, особенно в дневное время. Температура здесь очень хорошая. Это у меня, наверное, кабачки или тыквы, скорее всего. Да, это тыква. Это тыква, это тоже тыква. Огурчики. Это уже тыква большая. Там у меня и хризантемка еще томится. Перчики. Я вернусь назад. Здесь у меня уже 2 ряда базилика. Вот он фиолетовый и зеленый. Здесь тоже базилик у меня идет полосочка. Полосочка салата. Та сторона тоже у меня вся с помидорками. Сейчас подойдем к ней. Перчик уже давно стремится к высадке на улице, но все еще никак, бедняжка. Не может туда выскочить на улице. Ночные температуры у нас пока еще не радуют. Ну, хорошо, что нет минуса, но все около нуля. Все около нуля. Тут посажен у меня ряд бархатцев вдоль всех помидор. Помидорки, в общем-то, неплохие. Я думаю, что гораздо быстрее здесь будет урожай, нежели, естественно, в открытом грунте. Полностью у меня тут стоят помидоры, которые нужно будет высаживать в открытый грунт. Огурцы, которые уже начинают плодоносить. Спрятались в помидорах. Это я их туда на ночь устанавливаю. Вот в эту тепличку. Кстати, вот эта тепличка, не знаю, как она называется, но очень хлипкая. Не покупайте. Не айс. Вот такая тепличка, которая была вот на таких, и была, и есть вот на таких штыречках. Такая хлипенькая. Акрил здесь, вот укрывной материал. Это 45-очка. Но тоже сито-ситом. Так, что тут дальше? Еще один из укрывных материалов, которые я использую дополнительно на дугах. Вот такая стена целая у меня получилась. Тоже помидорки накрываются на ночь при холодных температурах. А днем это не мешает. То есть это вот пропускает свет. И везде света достаточно помидорам. Можно его опустить и ниже. Так просто повесился он у меня так. Дальше у меня идет редисочка. Редисочка, а вот где? Ах, редисочка спряталась. Вот она, редисочка, вместе с травой. Сейчас я ее удалю. Курочкам она-то пойдет, травка. Ой, через вот такие уже редисочки у меня. Естественно, их уже мы используем для салата. Здесь же идет грядочка, продолжение руккола. Тоже мы ее уже, естественно, кушаем. Салатик уже вот какой большой. Тоже кушаем, видите, уже ополовинили. Но это не беда. У нас есть еще и запасной вариант. На противоположной стороне. Противоположная сторона, там у меня астры растут. Противоположная сторона занята тоже. Салат еще большего размера, уже пора есть, иначе станет грубым и невкусным. Еще руккола, тоже уже, слушайте, ай-яй-яй, уже нужно срочно ее есть, она уже начинает цвести. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, срочно ее сегодня нужно употребить в пищу. Это плохо. Ой, как плохо, срочно вырывать нужно и есть. Это у меня рассада капусты. Капуста и ранняя, и цветная, и брокколи. И поздняя, конечно же, позднюю сажу только мегатон. Вот она какая лопушистая, уже срочно тоже просится в грунт. И, наверное, после 10 мая у нас будет погода вообще изумительная после 10 мая. Ночные температуры будут не меньше 10 градусов, поэтому все это пойдет в грунт. Так, здесь пропустила я кабачки. И где-то у меня еще тут... вот арбузы. Арбузы, кабачки. Все уже в таком варианте тоже на улицу просится. Что дальше у нас тут? Дальше у меня там, опять же, я говорила, огурцы. Более взрослые стоят между рассадой. Немножко их не видно, но ничего.
Здесь у меня и высокорослые томаты, и мои низкорослые, и гномики. Очень мне понравились. Теперь еще рядок у меня идет помидорок. Везде посажены тоже в ряду бархатцы по всей длине помидор. Помидоры очень даже неплохие. Тоже вот набирают цвет. Видите? Так что дела идут. Дела идут. Вот они какие милашки. Поближе покажу их. Так что тоже с цветом. Так что не так уж и все плохо. Даже при том, что на улице довольно-таки холодно ночами. Покажу еще лук-порей. В этом году впервые посадила. Нужно срочно его пикировать, рассаживать. Иначе он уже начал у меня желтеть. Потому что объем у него тут мелковат для него. Срочно нужно заниматься луком. Экспериментально, никогда не выращивала лук-порей. Хочу попробовать. Это перцы. Перцы уже бедные все истомились. Уже и цветут, и с плодиками, с перчиночками висят. Тоже после 10 мая все уже пойдет. Хорошо, что не высадила раньше. А иначе бы вся моя тепличка улетела с перчиками, и все перчики бы мои переломала. Ну, как-то вот так все у меня тут в теплице. Сейчас покажу еще. У меня тут еще рассадник цветов. Клубничку покажу. У меня тут несколько кустиков клубнички. Цветет. Сейчас следующую покажу. Вот какая красавица клубничка. Хочу, у меня еще одна есть теплица утиная. Хочу уток оттуда убрать и всю тепличку засадить клубникой. Потому что цветет она здесь прекрасно. На улице у меня клубника с черной серединкой цветочек. Значит, все-таки на нее попал мороз. А здесь, слава тебе, Господи, смотрите, какая красота. Это у меня земляника, а не клубника, это земляника. Поэтому еще хочу земляники, именно полную всю тепличку засадить земляничкой. Укрыта она у меня была зимой вот тем серым материалом, который называется дарнит, в 2 слоя. И просто все шикарно прижилось. Так что осенью буду заниматься рассадой именно земляники. Хочу купить земклунику и всю посадить в теплицу. Так что будем избавляться от живности. И буду заниматься именно для себя, не для кого-то. Только для себя. Именно вот такой ягодкой в тепличке. И укрывать ее чисто дарнитом и ничем больше. В теплице стоит у меня 2 бочки с водой. За день вода просто как парное молоко становится. Ну вот, пожалуй, и все. Жизнь становится веселее. Скоро начнется лето. И будет у нас все хорошо. Всем пока. Всем до новых встреч. Всем мира, здоровья, удачи и добра. Пока. Уже и яблони набирают цвет, так что все будет хорошо. Красота.